Здравствуйте! Хочу сегодня разоблачить теорию стука пальцев в двигателе. Вот схематично чертеж изготовлен. Вот цилиндр, вот поршень, вот поршень. Ну, это шатун у нас с коленвалом. Так вот, если мы слышим мелкий стук при нажатии на педаль газа при ускорении, все, кто за рулем ездит не первый день, знают, что это раннее зажигание. Значит, раннее зажигание является причиной вот этого стука, который называется стук пальцев. Это практически с момента появления двигателя этот термин появился. Вот. Это все неправда. Палец никогда не может стучать, ни при каких обстоятельствах. Потому что если палец начал стучать, то это значит двигатель выйдет из строя в ближайшие часы, если начнет стучать. Потому что ни в каком случае не может быть стук пальца в бабышке. Вот. После того, как мы зажигание выставляем правильно, стук этот пропадает. Вот. Если бы стук пальцев существовал, это было бы независимо. Раннее зажигание или позднее, палец бы все равно стучал. Вот. Откуда идет звук этого стука? Значит, когда поршень идет вверх, сжимая смесь, которая горючая уже с воздухом смешанная, сжимает, не доходя верхней мертвой точки, при раннем зажигании, слишком раннее, получается, что у нас воспламенение происходит, значит, воспламенение смеси, то есть взрыв в цилиндре, но поршень не дошел еще каких-нибудь 5 миллиметров, к примеру, до верхней мертвой точки, а взрыв произошел. Что получается? Дело в том, что маховиком задана скорость, какое-то вращение, и поршень, преодолевая взрыв, вот этот 5-миллиметровый, условно говоря, доходит до мертвой точки, а дальше идет уже вниз. В тот момент, когда поршень начинает преодолевать вот этот взрыв, происходит сильное давление, чрезмерное давление на поршень, больше, чем оно должно быть. Нижняя часть юбки у поршня начинается болтанка, как у колокола. Вправо-влево. Идет звон. Этот звон об цилиндры поршнем, нижней частью поршня. В результате, если злоупотреблять этим эффектом, то мы в конечном итоге, когда разбираем двигатель, в поддоне часто находим фрагменты обломанной юбки. То есть, и чаще всего эти обломки находятся не с торца пальца, а с боковых мест. Бывает до такой степени разбивает, что даже скол происходит такой, что действительно повреждается бабышка пальца
И тогда, естественно, тогда уже выходит из строя, поршень разбивает. То есть он разрушается. Вот я вам пример привел, как все происходит. Это вот как допустить, рыба идет против течения. Очень сильное течение, где-то пороги, надо рыбе подняться, и она с силой бьет хвостом, чтобы забраться на порог. Так вот здесь поршень выполняет почти роль рыбы, который против потока, который устремляется на поршень раньше времени. Поршень вынужден как бы этим хвостом болтать. Но это не хвост помогает войти наверх, а естественно помогает то, что движение идет либо от другого цилиндра, поршень уже давит вниз и помогает ему преодолеть этот взрыв, либо маховик имеет инерцию, он помогает преодолеть этот отрезок до верхней мертвой точки. Вот. Сейчас, конечно, современные машины оснащены электроникой, которые сами перестраивают опережение зажигания. В случае некачественного бензина электроника пытается это все дело подправить. И стук пальцев на сегодняшний день мы реже можем услышать. Это происходило обычно на автомобилях, у которых опережение зажигания устанавливалось вручную. Вот. Так что фейк называется. Стук пальцев — это фейк. И никто мне не сможет доказать, что пальцы стучат. Потому что двигатели уже убитые, и коленвалы изношены, уже и кольца вышли из строя. Приходилось разбирать двигателя и пальцы из поршня, который на протяжении всей эксплуатации периодически были случаи, там то, значит, пальцы стучали в результате там неправильной настройки. Выбивать приходится молотком их. Это как так палец может стучать? Если его, чтобы выбить, то на кольцо убираешь, и из поршней выбивать приходится даже молотком, чтобы он выходил. Вот. На этом все. До свидания. Вот. Кто со мной не согласен, пишите в комментариях, свои аргументы приведите. Так что до свидания. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До свидания.